Открытый мир в школах Запорожской области. В коллегиуме номер 98, который стал одним из пилотных школ национального проекта, дан старт второму этапу программы современного образования. Проект «Открытый мир» – это национальная программа, призванная внедрить современные технологии в украинские школы. В прошлом году для запуска первого этапа в каждой области были выбраны по две пилотные школы, имеющие достаточную базу и условия, которые за счет государства были оснащены современными классами и планшетными компьютерами для учеников. В нашем регионе ими стали Бердянская гимназия «Надея» и Запорожский коллегиум номер 98. Теперь ученики седьмых классов коллегиума не носят с собой в школу тяжелые рюкзаки, все, что нужно для учебы, помещается в планшете, который синхронизируется с мультимедийной доской, при помощи которого можно проводить опыты или найти любую нужную книгу в лучших онлайн-библиотеках мира. А самое главное, детям такие уроки нравятся. Дети на уроке идут с большим удовольствием. И если уже однажды на каком-то уроке, попробовав это средство обучения, дети на второй урок уже идут с большим ожиданием, и результат качества образования совершенно другой. Именно поэтому по предметам сегодня мы проводим мониторинг средств, лонгитюдное такое исследование, которое показывает, что применение данных средств обучения очень эффективно. Сейчас стартовал стартував второй етап програми в нашей області. Презентація проекта пройшла на базі успішно його освоївшого 98-го колегіума. Ми скоро перестанемо розуміти, що робиться в світі, і як навчається і діти наші, і це. Все починається з початкової школи, тому вона і починає, називається початкова школа. Відкритий світ пройшов перший етап. На цей рік в нас заплановано вже дві, конкурс на 2000 тисячі шкіл. А завдання президент це 17 тисяч шкіл, які повинні бути обладнані, які повинні вже бути такі нові освітні технології. На всю Україну зараз квота 2000 тисячі школ. Ми же постараємося совместно з обласним управлінням образовання, з районними ділами образування максимально больше оттянуть количество школ на Запорожскую область. Я надеюсь, что мы должны взять но ну, не менее 100 школ. Ознакомиться с опытом внедрения программы и условиями участия в ней в 98-й коллегиум приехали представители отдела образования из 12 районов и 5 городов области. Заявки на участие подали уже больше сотни школ региона.